Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Здавна ми шукаємо пояснення тому, що відбувається в житті. Знайшовши відповідь на чому відбувається саме так, виникає наступне питання: що з цим робити далі. Інна, її сімейна драма та зірки за кілька хвилин. Кожна людина прагне до щасливого життя, комусь це вдається несвідомо, інтуїтивно йти легкими та ефективними шляхами. Інший шляхом проб та помилок все ж таки намацує вірний напрямок на шляху щастя. А хтось аналізує власні помилки і йде з холодною головою до своїх цілей. У кожного свій шлях. Тут немає вірних чи хибних напрямків. Однак головним є те, що відповідальність за наше життя несемо саме ми. Бо як відомо реальність існує незалежно від нас до тих пір, доки ми з цим згодні. День за днем йде життя, і якщо щось необхідне, сім'я, кар'єра чи благополуччя категорично не складається, значить, ми все ж помилилися в своїх шляхах і ніколи не пізно їх змінити, бо знання проблеми вже наполовину є її рішенням. Але обирати нові шляхи це робота над собою і не завжди легка. Тому більшість хиляється до народних методів передбачення ворожіння чи зірки. У чому з цього дійсно є сенс і як правильно використати інформацію від зірок? Я знаю, що ви і астролог і психолог. Як ви скажете з боку традиційної психології? Чи потрібно і доцільно сприймати інформацію від зірок? Ну, это вопрос такой вот немножко с подвохом. Все мы знаем множество гороскопов, которые печатаются в газете, и мы можем да, каждый день смотреть себе гороскоп и смотреть, например, о, сбылось, не сбылось, не сбылось, не сбылось, не сбылось. И в конечном итоге воскликнуть, «О, боже, так она же не работает. Это астрология – это миф, миф, какая-то обман, попытка других людей заработать на обмане и тому подобные вещи. С другой стороны, это астрология так называемая популярная или, как ее сейчас называют среди астрологов, базарная. Помимо этой астрологии есть еще астрология индивидуальная. То есть индивидуальная астрология строится на индивидуальном подходе к каждому человеку, указываются конкретные данные конкретного человека, на основании их строится гороскоп, и на основании этих данных строятся определенные выводы. Опять-таки стоит заметить, что астрология ⁇ это не гадание. И когда человек приходит к астрологу и говорит, а что меня ждет или что будет, то он обращается не к астрологу, а к гадателю. Если же человек приходит к астрологу, то ему интересно развитие, например, каких-то тенденций. Вот он говорит, у меня сейчас машина в залоге, да? смогу ли я ее выкупить? Когда? Будут ли у меня деньги, если у меня сейчас вот такая вот ситуация? То есть астролог всегда общается в диалоге с клиентом. Некоторые вещи говорит клиент, то есть он обрисовывает какую-то общую ситуацию, некоторые вещи помогают уточнить астролог. А общеизвестным, ну и как бы общепринятым считается, что точность астрологии не более 60%. Поэтому если вам говорят, что я со стопроцентной гарантией скажу, что вас ждет через два года или через два дня, ну, не верьте этому человеку, а лучше обходите его вообще какой-то десятой дороги. Мне кажется, что астрология достаточно фатальная наука. То есть у нас это есть какие-то умовы, и это ему возможность уникать работу над собой и да, уникать ответственности за свое життя. Дело в том, что здесь вот тоже есть несколько точек зрения, как и, наверное, на все в этом мире. То есть одна школа астрологии считает, что да, действительно, вот что у нас есть в нашем натальном гороскопе, в нашей карте, то нас будет ждать по жизни, и это неотвратимо. Если мы какие-то события не предсказываем, то лишь потому, что мы не владеем достаточной методикой. То есть мы чего-то просто не знаем. Другая же школа говорит, что наоборот, то, что есть в нашем гороскопе, в нашей натальной карте так называемой, это ну, некий потенциал. Потенциал, который мы можем развить и который мы можем использовать, или потенциал, который вообще ну, как бы может остаться неиспользованным. Соответственно, первая школа предполагает отсутствие свободы воли как таковой и полную детерминированность э, да, судьбы человека и жизни человека. Вторая предполагает полную свободу. Но большинство астрологов все-таки не сторонники какой-то критической точки зрения, какой-то однополярной, и стараются находить э, некий консенсус, некий компромисс между этими двумя точками зрения. То есть мыть, в каком мы народживаемся, она не выпадкова, так она отображает наш кармичный шлях. Считается, что э, наша душа, наш дух, воплощается в наше тело в определенный момент. Момент четко выбранной этой душой. Момент наиболее благоприятный для а, реализации ее возможностей, для наработки нового опыта, а, для понимания мира. А, эта душа воплощается в ребенка, а, воплощается в новое тело и начинает новую жизнь. Нас с детства уявляла себя нарычнойю, малювала свою высильную сукню и мечтала про обручку, а не так все вышло на деле. Всю жизнь мне всегда везло на мужчин. Меня очень многие любили, ну и я, наверное, самая счастливая женщина, потому что у меня была школьная любовь, у меня была любовь с первого взгляда, любовь, которая длилась долго, но замуж почему-то так и никто не взял. В 29 лет у меня появились проблемы, и я, видимо, заболела. Скорее всего, что это была депрессия, жуткие головные боли, пропал аппетит, интерес к жизни. Я долго лечилась, используя разные способы, и бабки, и разные книги читала. Все, но ничего не помогало, пока не встретилась. С Денисом. Он был очень хороший. Мне казалось, что он заботится обо мне. Все делает для меня. У него был свой небольшой бизнес, но мне не нравилось, что у него он был связан с сезонными работами. Он постоянно уезжал в командировки. Меня это не очень устраивало, потому что я оставалась одна, и это, в общем-то, как-то мне мешало даже жить. Он получил травму и мне пришлось ухаживать за ним. Но в свою очередь, это, наверное, нас немножко сблизило, и он помог в моих бедах. Он помог мне вырасти, подтянул меня до уровня себя, и мне было, в общем-то, с ним комфортно и хорошо. Но, тем не менее, живя рядом с ним, я не ощущала, что у нас крепкая и здоровая семья как бы рядом живут ну, двое друзей, наверное, или двое товарищей со своими проблемами, заботами. И он скорее походил на маменького сыночка, потому что все упреки, все замечания были со словом мамы. Зная ее, и он повторял те же слова, которые произносила она. Да, и бизнес она сделала для него. Вела его в бухгалтерию, подсказывала, что и как делать. И он покорялся и подчинялся во всем маме. Человек поруч, верный, довольно успешный, але не имеет в родине любови. И что найсумніше, он не хочет детей. Семья у нас есть, но так хочется ребенка, а муж этого не хочет. По работе я очень часто сталкиваюсь с детьми. Смотришь на них, они отдают тебя, смотрят на тебя, улыбаются, бегут к тебе, что-то рассказывают. А ты приходишь домой, и получается, что ты один. Нет в доме такого тепла, детского лепета, детских проблем и кажется, что нет семьи. И я думаю, что все-таки это с подачи его мамы. Он старше меня, и мама говорит, что он уже взрослый, что детские заботы, детские пеленки, детские распашонки, игрушки – это не для него, что надо было думать об этом ему раньше, а сейчас он уже взрослый, и должен поражить, пожить для себя. А я не могу так. Мне всегда казалось, что мужчина всегда хочет сына рядом с ним быть, растить его. Все-таки я хочу ребенка и настаиваю на этом. И не могу понять, почему же все-таки. Он не хочет этого ребенка. Значит, это мужчина, наверное, не хочет семью создавать. Стоит задуматься. Надо его подготовить для того, чтобы он захотел. Бросать мужчину и искать другого, который хочет. Надо менять мужчину. Дети – это счастье. Если женщина хочет ребенка, а мужчина не хочет, то тогда мужчина дурак. Женщина должна решать для себя сама если ей под силу, то, конечно же, женщина должна быть счастлива, и она счастлива будет только материнством, понимаете? А муж сегодня один, завтра другой, дело такое. Я часто задаю себе вопрос, почему, доживя до 29 лет, у меня была депрессия? Почему я не могу иметь ребенка? Почему я не могу иметь крепкую семью? Может быть проблема во мне? Или может быть в мужчине, который рядом со мной? Размышляя над всеми вопросами, я думаю, может быть это моя судьба такая? Может быть это моя карма? Или что в моей жизни не так, что я не ощущаю себя счастливой и нормальной женщиной?